Привет, ребята! С вами, как всегда, Вован и мой канал Китайский Синдром. И сегодня мы будем с вами обозревать вот такую штуковинку. Что же это такое? Давайте посмотрим. А это, ребята, вот такие вот пассатижи. Давайте откроем. Вот так вот открываются они. Вот это да. Вот такие вот маленькие пассатижи. Классные, да? Ух ты. Вот это да. Вот это подарок из Китая. Посмотрите-ка. Здесь вот пружинка. И они такие толстенькие, посмотрите, прям, и можно сказать, такие не прям вот легенькие, такие нормальненькие, прям пассатижки такие. И, ребята, вот что хочешь можно делать, такие маленькие, но это еще не все. Мы их опять вот так вот сейчас сложим. Да, вообще-то и не надо складывать. Сейчас вот здесь видите, что есть еще? А здесь есть дополнительные полезные штучки. Это вот типа отвертки. Можно что-то проковырять, открутить. А это типа открывашки. Ну это я не знаю, что это такое. Вот пилочка. Посмотрите. Такая вот пилочка. И на этой стороне рукоятки тоже. Ух ты, ножичек. И острый какой, кстати, такой нож. Острый. Вообще. Вот тоже как типа открывалка. А это вот как пилка какая-то вот. И отвертка. Во, ребята, вы посмотрите, сколько в такой маленькой вещичке полезных штучек. Вообще незаменимая вещь, если вы мастерите или занимаетесь каким-нибудь активным отдыхом, например, там рыбалкой, или куда-то ходите в лес, там еще что-то строите, где-то что-то. Эта вещь вам пригодится. И вот какой удобный чехол, смотрите, маленький. Здесь есть лямочка, можно на ремень одеть. И будет очень удобно его носить. Он вам не будет мешать. В любой момент раз, достал, что-то отковырял, открутил, отрезал, хоп-хоп и сложил. Раз, все быстренько. Сколько в одной маленькой штучке, вот, сколько в одной маленькой штучке удобных приспособлений. Хоп, все. Вот такая вот полезная вещь, ребята. Мною одобрено, пользоваться можно.